Сегодня день, который уже вошел в историю. В Бусане на саммите АТС Дональд Трамп и Си впервые за 6 лет встретились лицом к лицу. Но самая важная тема их разговора не Тайвань, не экономика, а Украина. Да, именно Украина стала главным пунктом глобальной повестки. По словам Трампа, встреча была долгой, сложной и предельно откровенной. Он прямо заявил, мы подробно обсудили войну в Украине. И впервые за долгое время от Си Цзипина прозвучала четкая позиция. Конфликт не может закончиться без реальных гарантий для Киева. Это мощный сигнал. Китай, который до этого сохранял осторожность, впервые публично заговорил о безопасности Украины. Источники утверждают, что за закрытыми дверями обсуждались конкретные шаги, экономическое давление на Москву, дипломатические ограничения, а также создание новой программы для восстановления разрушенных украинских городов. Говорят, речь шла даже о совместных инфраструктурных проектах под гарантией США и Китая. Трамп подчеркнул, Америка готова поддерживать Украину до полного восстановления ее границ. А Синдзипин ответил, мир возможен только при участии самой Украины. Мы не будем принимать решения за нее. Эксперты уже называют эту встречу переломной. Если Китай действительно включится в процесс, Россия окажется в полной дипломатической изоляции. А баланс сил в мире изменится. Сегодня Украина не просто тема переговоров, Украина это игрок, который влияет на глобальную мировую политику. Страна, вокруг которой строится новая система безопасности. И после этой встречи мир четко услышал, без Украины не будет решаться ни один глобальный вопрос. Это не куларный диалог великих держав, это признание силы, стойкости и права украинского народа самому определять свое будущее. Друзья, мы строили проект «Контент-Хата», где за допомогою распространения украинских новин вы сможете... Від 100 тисяч на місяць реєструйся прямо зараз на безкоштовний эфир, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш тобі, це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.